Милый, привет. Слушай, сегодня разговаривала с братом, с Димой, и был такой у нас диалог по поводу лекарств, по поводу здоровья. Ну и заговорили, я говорю, что так и так, народное респект, народное лечение, народное средство. Он говорит, ну хорошо, что конкретно помогало? Я задумалась, я говорю, слушай, ну мы в первую очередь стараемся быть здоровыми, чтобы не лечиться. Вот. А так, из того, что сейчас, могу быстро так накидать варианты. Куркума, очень тема классная, полезная. Рекомендуют добавлять ее в еду, либо с медом, если кашель. Потом вот здесь вот на переносице, на носике всем известная соль, которую можно в мешочке нагревать и греть. Грейпфрут тоже классная тема. Это природный антибиотик. Вот, так что всем здоровья, пока-пока.